Опять я вспоминаю по ночам ущелье, скалы, а внизу бетонка. И вновь с утра пораньше закричал старик мулла, пронзительно и звонко. Ему в ущелье вторят и шаки, всю мусульманскую подняв шарать. От криков этих загалдели кишлаки, лишь на заставе тишь да благодать. Разбросанным валяется белье, тарелки, кружки грязные стоят, бойцы, не снявши снаряжение свое, в обнимку с автоматами лежат. Под утро лишь спустились они с гор, протопав в 20 с гаком километров, устав от ноши, продубев от ветров, и вновь не встретили нигде опор. Уж в пятый раз дает бача наводку, и в пятый раз осведомитель врет на зло. И стервенее расслабляемся мы водкой. Комбат вздыхает облегченно, пронесло. Пред каждым выходом, как будто в гости к Богу, все фотографии и письма просмотрев, Борис мой родный, в душе давят тревогу, прощальное письмо кладет в карман, в нагреях. А я беру шлемак, простреленный душманом, когда средь ночи целился он в голову мою, и в мыслях кланяюсь молитвам моей мамы, и вновь до трех все думаю, не сплю. А в три мы снова, как по распорядку, в броню, на выезд, в горы за светло, весь день в поту, и материмся мы и украдкой молимся, чтоб снова пронесло. Уж в сотый раз я вижу этот сон. И нет в живых уж родного Бориса. И не дошло прощальное письмо до Лены, Любы, Иры и Ларисы. И нет в живых ребят из группы боевой Зайдулина, Сайдашева и Паши, нет Редкозубова и Волгина со мной. И Абдуллаева в рядах уже нет наших. А мне их лица видятся в ночи. Пред выходом в строю стоят едином. Я за Сайдашевым бегу во сне по минам. И тычет в бок супруга, не кричи, а я никак проснуться не могу, стараюсь оторвать сгоревшего стрелка с сиденья раскаленного ЗУ. Уж загорелась левая рука. Навек, видать, назначено с тех пор, как в госпиталь попал я по весне, мне колесить по серпантинам гор и пятитысячники покорять во сне и вспоминать Саланга белый снег, где я друзей оставил боевых. Я помню их здоровых и живых, да по ущелью КамАЗов быстрый бег. Но не сотрется в памяти тот сон, как вопреки душманам и ветрам горнострелковый третий батальон навечно оседлал Саланг. Давайте, ребята, помянем друзей. Наша память богата, забывать не смей. Как нас выручали в тяжелый час, как своими телами прикрывали нас, как нас выносили в крови из-под пуль, как пламя гасили, не бросив руль, горящим факелом срываясь с обрыва, нас с вами спасая от мощного взрыва, как нас вынося, подставляя бока, восьмерки валились от пуль до шика, как нас выручая, полковая сестричка свою кровь нам отдал, бледнела личико. Мы вспомним о тех, кто не добежал до заветной скалы СПС от траншеи. Мы вспомним о тех, кто к несчастью стал для духов в челме удачной мишенью, что нам причиталось, кто взял на себя, и жизнь нам досталась им благодаря. Поклонимся в пояс могилам друзей, наша память богата, забывать не смей, не смей!